Чтобы малыш зарычал, нужно как минимум 3 условия. Первое – это подвижный язык, принимающий верхнее положение. Второе – это сильный целенаправленный выдох. И третье – развитый фонематический слух. А теперь подробнее. Сразу после рождения у малышей проверяют уздечки. Их всего 3. Уздечка верхней губы, уздечка нижней губы, подъязычная уздечка. Если нужно, их подрезают, чтобы они не мешали процессу сосания. Короткие уздечки могут ограничивать движение языка и губ, мешая постановке звуков, нарушать прикус. В своей практике я стараюсь не прибегать к кардинальным мерам, и благодаря системе специальных упражнений удается укрепить мышечный каркас языка